Стеша и птицы. По дну балки протекал ручей. На камне у самой воды сидела трясогузка. Серо-стальная, вся такая тоненькая, изящная птичка сливалась с серым камнем. Ее бы и не заметить, если бы не хвостик. Длинный тонкий хвостик непрерывно дрожал. Притаившись за толстым стволом граба, Стеша с улыбкой смотрела на трясогузку. «И что ты все время трясешь своим хвостиком? Зачем? Почему?» Надо будет спросить у дяди Миколы. Он столько знает о птицах и зверях. Трясогузка перепрыгнула с большого камня на маленький, напилась из ручья, запрокидывая голову, и упорхнула. Тишина какая, веточка не шелохнется. Воздух прозрачен и чист. Вершина утеса над Стешиной головой вырисовывается так четко, что виден каждый излом, каждая трещина. Кажется, протяни руку и дотронешься до каменного зубца. На самом деле до утеса не 100 метров. Вот поднимется солнце повыше, и с моря потянет ветерком. А пока солнце низко, затишье. Так часто бывает. Отчего? Солнце вылезает из-под гор гораздо позднее, чем даже 2 недели назад. Прежде Стеша быстро одевалась и бесшумно выскакивала из спальни часа за 2 до завтрака. А теперь раньше 7 и подниматься не стоит. Все равно птицы спят. Осень. Золотая, сухая, привольная. Тинь-тинь-тинь. Синицы звенят. А вот короткая переливчатая трель. Зяблик? Ну, как будто. Но она не уверена. Может быть, так нежно и звонко пропела пеночка или зеленушка? Непременно надо изучать всех птиц, различать не только по виду, а и по голосу. Тук-тук, тук-тук. Из этого красноголового истребителя короедов только глухой не распознает. Девочка стояла неподвижно, чутко вслушиваясь. В балках, во врагах, завороженная прелестью раннего утра или уходящего дня, она забывала обо всем. Были кругом листва, деревья, камни, вода ручьев, небо. Были птицы, а самой Стеши точно не было. И точно не было никого, ничего плохого на свете. Ни попреков, ни брани тетки, у которой лет 5 она жила после смерти матери, и которую потом на Стешино счастье посадили в тюрьму за спекуляцию, ни пьяного дяди, ни дум об овце, кто он был, ни сознания своей нескладности, ни умелости во многом, ни даже противной арифметики. Ничего плохого не было, а только радость, свет, голоса птиц, желание узнать о них как можно больше. Стеша умела подолгу стоять или сидеть, не шелохнувшись. Наверное, птицы принимали ее за дерево или просто считали своей. Понимали, что она их не обидит. Они ее не боялись, подлетали совсем близко, садились на ветки над самой головой. В кустах сильно шуршало. Ох, эти дрозды! Один дрозд способен шуршать, как 10 мышей. Всегда они двигаются, бегают, суетятся, беспокойные милые птицы. Верхушка утеса порозовела. Ой, не опоздать бы к завтраку. Стеша выбралась из балки и помчалась в интернат.